О, премилосердный Боже, Отче, Сыне и Святой Душе, нераздельной Троице, поклоняемый и славимый, презри благоутробно на раба Твоего имя. Болезнью одержимого отпусти ему вся согрешение его, подай ему исцеление от болезни, возврати ему здравие и силы телесные, подай ему долгоденственное и благоденственное житие, мирное Твои и премирное благо, чтобы он вместе с нами приносил благодарные мольбы Тебе, всещедрому Богу, Создателю нашему. Аминь. Господи, помилуй.